Ребят, сегодня ребенку читал мой додыр и задался таким интересным вопросом. Вот кто читал, вас не смущает, что мой додыр выскочил именно из маминой спальни, а не из ванной? Расскажите о ваших отношениях. Ну, сложно все. Подробнее. Ну, она мне постоянно мозги пилит, типа, бросай свою старую толстую жену, иди-ка. А, или вы про наши отношения? Что ты хочешь, Дим? Птичку. Какую птичку? Большую. Большую? Да. Нет, сын. Да. Нет. Чего ты хочешь? Лю. Ну, пойди там в морозилке возьми, только 50 грамм. Меня кто-нибудь полюбит. Да ладно. Да я такая красивая, Да ты чё? нежная, Нежно, он что? сексапильная. Сексапильная. А у нас во дворе Про меня. есть старушка одна, как цветочек нежна, как березка стройна, только нахрен она не Здравствуйте, это новости ТикТока, и с нами на связи тиктокер номер 1 в нашей стране. Расскажите, пожалуйста, что важного сегодня у вас случилось? А у нас все нормально, мы тут вот на мангальчике шашлычки делаем на даче, сегодня всей семьей отдыхаем. Погодка радует, все хорошо. Да, солнышко. Возможно, что-то еще очень важное произошло? Игра близ сегодня с лопатой. Ну что же, это действительно невероятно важно. Держите нас в курсе событий. А я напоминаю, что с нами на связи был лучший тиктокер, пожалуй, даже в мире. До скорых встреч. Че, сильно храпел, да? Храпело — это какое-то другое слово, Сережа. Ты издавал такой звук, как будто бы товарняк с металлической посудой мимо нашей спальни проезжает. Как будто бы лавина на духовой оркестр упала. Как будто бы медведь рычит и срет одновременно, Сережа. Я понял. В микрофон, Сережа. Понял. Следите за ребенком. За ртом своим следи, падла! Ты на кого рот открываешь? На мать! Я рожала, я мать! Понятно? Ваши можно документы? Конечно можно. А где документ? В бардачке. Нет, не вижу документа. За тампонами. Очень много мусора. Я нет клала. документа. Я не вижу документа. Если Я бы положил, клала. ну нет документов. Я не вижу, клала. ну я не вижу документов. Я клала. Если бы были документы, они там Я были. клала. Ну нет документов. Я не вижу Я документов. клала. Тут тампоны лежат, а документов Не ищи, нет. вот они. Мне снег, что мне зной, классная песня. Поехали. Я чиновник, я крутой, пусть уже не молодой, но слуга народа. Я один краду чуть-чуть, а с друзьями много. В Альпах снег, в Каннах зной, правда я не выездной, зато мои друзья со мной. Есть дома, есть сады, есть мигалка для езды, а остальное да. Не надо петь эту песню!